Друзья, всем привет! Давно не виделись. Позади у нас все сельхозработы. На календаре 6 октября, а это значит, скоро зима. Природа вся у нас в ожидании зимы. Скоро снег, скоро первый лед, но у нас еще есть время собрать ягоды, сходить на охоту, порыбачить по открытой воде, сделать заготовки. Все это впереди, и надеюсь, мы это немного успеем. И в данный момент мы уже выдвигаемся на рыбалку, на охоту. В общем, едем в деревню, будем жить там. Все у нас уже упаковано, багажник, рюкзак, все готово. Едем. Но прежде чем ехать, хочу, друзья, поделиться с вами моей обновкой. И это сейчас мы увидим. В общем, смотрите сами. Смотрите сами на мой коврик. Но в принципе я уже все вам сказал. Коврик у нас не первой свежести, автомобильный. Вот такой вот логановский коврик, как мы видим. Вот у нас он уже прохудился. В салон попадает грязь, все такое. В общем, пока убираем в сторону. Да-да, друзья. И у меня теперь новые коврики. Сейчас мы это увидим. Вот такие вот ковры от компании Davkar. Давно уже наслышан про эти ковры. Но сейчас мы проверим сами, насколько действительно они хороши. Сейчас мы это увидим. На сайте у них до 500 расцветок всяких разных. Красные, черные, синие, какие вашей душе угодно. Я заказал под цвет моей машины серые. И практически они угадали один цвет. Так, вот они ковры. Такая игра от компании Davkar. Так, все на липучках. Раз коврик, два коврик. Так, 3 и 4. Так, сейчас мы будем разбираться, что куда, что почем. Конкретно подбирается под каждую модель автомобиля. Сейчас мы проверим Davkar. Сейчас мы проверим, подойдет ли наши коврики сюда. Вот, в принципе, подошли. Смотрится хорошо. Ну а сейчас с вами мы проведем тест. В общем, почему именно коврики Эва от компании Davkar? Потому что, говорят, вот эти соты, в них собирается вода, грязь, пыль. И они в этих сотах держатся. Сейчас мы это проверим. Так ли это на самом деле? Берем вот водички. Так, ну что, проверяем. Пол-литра воды. О, под горочку протекло. Но тут пол-литра. Я не думаю, что с сапогами будет заходить столько грязи. Все. В принципе, у нас все вот. Вся вода у нас вот. Давайте до конца уже разольем эту бутылочку.
Так. Пол-литра воды у нас в коврике. И теперь посмотрим. О, поднимаем. Если с обычного коврика, даже если он и с бортиками, это бы уже растеклось, то здесь мы можем спокойно поднять, получается. А вытряхивать этот коврик, как я смотрел у них, проще простого. Вот так вот берешь и вытряхиваешь. Вот так вот. И наш коврик опять чистый. И теперь, я так думаю, вот все на липучках еще, как плюшки, все держится. Так, один готов. Один готов. Это у нас, наверное, идут задние ковры. Это вперед. Старые в сторону. Так. Так. Или наоборот. Или так. Вот, наверное, так вот, да. Так, ну что, мы видим то, что сверху тоже для ноги здесь место есть. Так, нормалек. Теперь пойдем. Теперь пойдем поменяем задние ковры. Так. Так. Вот сюда. И это убираем. Вот так вот. И сюда. Убираем багажник. С обновкой Логан. Кстати, на любую машину можно подобрать конкретную модель ковриков. Просто указывайте год выпуска, марку автомобиля, цвет, расцветки, там 500 расцветок всяких разных. Грязь, пыль, вода, ничего не боится, все остается в сотах. И самое главное, при заказе, если вы укажете промокод КОМИ, также получите скидку на коврик. Как-то вот так. Показал я вам, друзья, свои обновочки. Ну а теперь поехали. Скоро зима, но до зимы еще мы успеем и рыбки половить, и поохотиться. Золотая осень у нас уже позади. Но мы еще успеем. Погнали. Вперед из песни. В общем, друзья, нахожусь на лугах, на озерах. Пытаюсь поймать гальяна. Добыл утку хохлатую чернить. Вот она. Очень долго пришлось доставать мне ее. Все это было заснято. Но все, к сожалению, удалилось, потому что отформатировал карту. Дорогущая карта. Как ее? SanDisk Pro Extreme.
В общем, купил самую дорогую, самую скоростную, и вот тебе на тебе. Ничего такого. Также зависает, также исчезает материал. В общем, все это херня. Отдал, я не знаю, 1005, наверное, за эту CD-карту, блин, еще весной. В общем, все печально. Все материалы удалены. Будем записывать по новой, что получается. Коротко повторяюсь. Сегодня выехал с утра с деревни. Уток на реке нет. Пришел на озеро. Добыл вот хохлатую чернить. Очень долго доставал, потому что застряла в траве. Пришел на второе озеро и пытаюсь закинуть кормушку. Блин, настроение все пропало, потому что все мои труды, все мои съемки бесследно исчезли. Вот так вот. Сначала думал, села батарея, запищала, поменял батарею. Нет, карта памяти. Ошибка CD-карты, пишет, и все. Прошлый год здесь мы около 100 штук, наверное, гальянчиков поймали. Посмотрим, в этом году получится, не получится. Дай бог, чтобы получилось. Вот так вот. Гальян, в принципе, здесь есть. Вот так вот. Прошлый год ловился. Это чисто пробное. Если что-то будет, завтра проверю. То пока льда нету, выставлю ловушки. Вот они, мои прошлогодние ловушки. Оставлял возле березы. Почему-то одна благополучно скатилась в воду. Вся вот так вот выцвела. Вон какое отверстие большое получилось. Опа-на! Вот вторая ловушечка. Это все я закину завтра, если туда что-то попадет. А в принципе, что, хлеб есть, палки вот есть. Пожалуй, закину-ка еще и эти, что уж, пусть в воде побудут. А завтра посмотрим, попало, что не попало. Ну, эти ловушки беспонтовые, но в воде могут что-то еще поймать. На берегу точно. Вот кинул одну с бутылки 30-ки, вторую. В коричневую бутылки почему-то гальян не лезет. Прозрачную белую лезет. Так что если что-то сюда попадет, будет чудо. Вся надежда, конечно, на ту ловушку. Ну, посмотрим. Завтра глянем, завтра возьмем с собой ловушки. Если что-то здесь попадет, закинем. Если нет, будем ловить гальяна речного. Потому что речной гальян — это тоже хорошая наживка, только более нежная, так сказать. Живучесть у нее поменьше, чем у озерного. Все, дело сделали. Удочку добыли, ловушки поставили. Теперь попьем чайковского, возьмем ведро и пособираем шиповник. Потихонечку делаем заготовки. Ну вот, друзья, перекусили, попили чайковского, подкрепились, можно так сказать. Приступаем к сборке шиповника. Я так думаю, взял небольшое ведро, не 20-ку, а 10-12 литров. Думаю, соберем, посмотрим, если не надоест. Ну, смотрите, как может надоесть. Вот такая вот красота. Листьев уже нету, листья осыпались. Шиповник не сильно крупный. Прихватило уже морозом его, но аккуратно, аккуратно, вот так вот потихонечку будем собирать. Я так думаю, ведерочко мы сегодня по-любому соберем. Шиповник — это витамины, очень много витамина С здесь. И мало того, что он очень полезный, он еще, друзья, очень и очень вкусный.
Вот подсушить его, подвялить в мешочек. И потом зимой просто не надо варить, кипятить. Заливаешь кипятком в термос и закрываешь вечером, допустим. А утром у тебя просто замечательный компот. Вкусный, полезный, просто обалденный напиток. Я, бывает, еще повторно, после того, как компот выпиваю, допустим, если концентрированный, повторно, бывает, заливаю еще раз кипятком, второй раз. В общем, нормально. Собрать шиповник надо. Шиповника сегодня, в этом году мы еще не собирали, но я так думаю, ведерочко мы сегодня сделаем. Приступаем. Ружье пока в сторону, чтобы не мешалось. Вот так вот, двумя руками. Я так думаю, много времени это не займет. Шиповники бывают двух сортов. Одни вот такие вот круглые, более-менее. А второй сорт такие продолговатые. Нормально, прихватило морозом, но они форму еще держат. Так что подсохнут в сушилке и будет все чики-пуки. Ну вот, начало есть. Результат покажем. Вон, друзья, собираю шиповник. Смотрите, нашел гнездо. Вот такое вот гнездышко. Какой-то птички уже закидала листьями. Вон такое вот гнездышко. Прямо на кустике шиповника. Знает птица, куда делать гнезда. Что вокруг все колючее, никто не подойдет. Вот такая вот маленькое гнездышко. А тем временем у нас ведро потихонечку наполняется. Вон. Красота. Ой-ой-ой! И шиповник, хоть и немножко колючий. Это не смородина, но аккуратно можно собирать. Вон, даже вот по 2-3 ягоды. Часик, я так думаю, и ведро будет полное. Гляньте, гляньте, друзья, какая красота! Какой куст нашел! Вон, листьев нет, одни ягоды. И довольно такие еще и не мягкие. Крепкие такие ягоды. Так что ведро у меня уже пол ведра есть. Вот. По-любому сегодня ведерочек соберем. И пока хватит. Потому что сушилка, в принципе, можно было пособирать, но надо. Хочу поставить еще продольники. А день короткий, так что не будем долго задерживаться. Хорошего помаленьку. Завтра будет день, будет пища. Если дождя не будет, еще пособираем. Ягода сухая, зрелая. Красота. Так, это может продолжаться бесконечно. Что-то мне уже поднадоело. В общем, хватит на сегодня. Ведро практически у нас полное. Тем более еще крышкой прижать надо. Не будем лишний раз мять ягоду. Все, хватит на сегодня. Вот так вот собрали полное ведро шиповника. Это витамина на, грубо говоря, ползимы. Ведро уже хорошо. Если соберу еще одно ведро, будет достаточно. Надо собрать еще клюкву, бруснику, хотя бы по ведерочку. А там видно будет. Снега не будет, соберем. А теперь поехали. Поехали на рыбалочку. А это, друзья, наша печора. Вон, не знаю, видно, не видно. Октябрь месяц.
почти середина октября. А воды как не было все лето, так и нет. Дожди немножко подождило, пару сантиметров прибыло, но воды очень и очень мало. Нет воды, естественно, нет и рыбы. В это время бывает половодье некоторые года. Вот до сюда вода бывает. А тут вон вся река обмелела, везде кочки, везде намытый песок. В общем, ничего интересного. Ну а сейчас у нас обед. И до темноты что-нибудь еще сделаем. Так, что-то дергает. Что-то дергает, походу это хорюзок. Или язёк. Язёк. Язёчек, дружочек. Ну вот. Вот язёк нам пожаловал на лимонет. Так вот язёк есть. Так. Так. Грязи, конечно, очень много. Вся летняя тина сейчас плывет. Сейчас, пока вода не прочистится, вот такая херня и будет. Так, что у нас тут? Пусто. Так. Темнеет очень быстро. С каждым днем все быстрее и быстрее. День все короче и короче. В общем, скоро у нас наступит полярная ночь. Не скоро, конечно, но скоро. Так, что здесь? Что здесь? Не понял. Ага, что-то есть. Что-то есть, друзья. Налим. Вот он налим. А у меня сачка нет. А сачок и не нужен. А налим уже дохлый. Вот такой, друзья, налим. Уже успел уснуть. Но только-только успел. Жабры еще красные. Так что нормалек. Нормалек. Ну вот. Заглотил до окраин. Вон. До самого желудка. Ну мы-то знаем, как тебя вытаскивать. Не будем мы разрезать. А через жабры так вот раз. Два и 3. Вот такой вот налимчик с килограммчик где-то, наверное. Вот, Янскадан.